Всем привет, подписчики. У меня на голове какая-то рука, какого ты что? Не ясно глаз. А ну-ка, хватит. Вот говорит. Как хватит бабра. Почему? У меня нет руки. Ну вот, она у меня недавно сломалась. Вот. Что он показывает, я не понял. Мне тогда было бы уже 14. Тебе не будет? 24 год. Да? Если да, то Мне станет 11. 25 О, минус 11. рука вернулась. Ну и где-то. 14. Он у Значит, меня 2014. сегодня сломался. Я видел, что он сломался. Но мне так понравилось.